Да, да выгнаю, совсем на Очень тихо едет. Легкое подсвистывание, когда начинаешь набирать скорость. Набирает машина хорошо. А вы на Тесле ездили? Не, не, ездил, но вот собирается. Угу. А на каких электромобилях вы ездили? Например, на Nissan Leaf? Nissan Leaf ездил. Yeah. Так, и в no. Ага. И какие Если честно, практически никаких. Все одно и то же. Это uh -huh. очень хороший момент, что не нужно заправляться. А, uh -huh. uh -huh. ну да. Это самый главный момент. А по разгону, порівняти, например, дизельную версию этой же модели и электромобиль. Вы на дизельном Fluence? Ездил. Это да. швидше, так? Да, это, чтобы понимали, как вот она набирается. Это тоже машина. А для электромобиля, по-моему, шикарно. Легкое подсвещение, когда набираешь скорость. <плев> а вот чувал, такие вот еще такой поиск, когда автомобиль подъезжал. Это специальные динамики, да, установленные через какие Чтобы пешеходы слышали машину. Потому что она едет очень тихо, и ее не слышно. Вот если, допустим, идет, будет идти пешеход впереди, он ее не слышит. Поэтому делается сигнал, чтобы пешеход обратить на это внимание. Это водитель должен включать этот сигнал, или он автоматически включается? Автоматично. А представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Александр вы працуєте в цій компанії, яка купила вісім автомобілів,